Всем добрый день. Вот решила, пока хорошая погода, снять в лесу этот ритуал, который я собиралась уже неделю с чем-то, наверное, и никак не получалось найти время, и погода не позволяла. Заодно и полюбуйтесь нашим лесом. У нас сегодня ветрено. Но надеюсь, что ветер не помешает мне совершить работу. И будет слышно, что я говорю. Итак, это наш лес. Он огромный, бескрайний. Вот. Собаки наших соседей. Да, это большой пес, который у бабушки с дедушкой. Лес уже серый. Уже все идет к зиме. Видите? Такой осенний лес. Но спокойный. Спокойный, красивый и дает много сил. Я рассказывала вам, у меня есть целая лекция «Лесные духи». А вот еще один дух пришел. Рыжик, иди сюда. Иди, с тобой вместе будем колдовать. Иди, мой рыжий. Иди сюда. Иди ко мне. Во. Еще один лесной дух явился. Вот. Он тут ходит. Это его лес, да? Рыжуня. Он тут хозяин леса. А вообще хозяин леса леший. Леший, который... Гиса, ты меня сейчас отвлекаешь. Не Гиса, а Рыжик. Ну ладно. Он оберегает лес. И хочу еще раз вам напомнить. Откройте мою лекцию «Лесные духи». Сейчас увидите их на дочерних каналах, поскольку наш основной канал на время закрыт. Еще раз, пользуясь случаем, говорю, что он на время закрыт. Через некоторое время мы откроем канал. Мы просто сберегли канал от сливов, которые происходили с нашими каналами. Ну да ладно, прошлая история. И вот еще раз переслушав лекцию «Лесные духи», вы многое поймете, о чем я сейчас не могу по новой, с нуля вам рассказывать. Итак, леший. К лешему обращались по-разному, с разными просьбами. Например, помочь оберегать дом, если вы живете возле леса. К лешему обращались для того, чтобы он помог обрести богатство. Есть ритуалы к лесным духам. А это вот кое-кто насвинячил. Это у нас ходят здесь, видимо, по ночам пьют. Но потом как-нибудь опять устроим здесь санитарный день. Мы уже один раз убирали здесь. Но омерзительно, конечно. Но что делать? Человеческий фактор. Точнее, бесчеловечный фактор. К лешему еще обращались для того, чтобы оберегать скот, который пасется возле леса, чтобы оберегать охотников, для того, чтобы от медведей охранял, оберегал, если в этих лесах водятся медведи, от волков и прочее. Еще к лешему обращаются для того, чтобы он оберегал от врагов. И у меня есть такой заговор. Он для практиков. Он более такой к темной стороне относится. И, знаете, очень даже нормально так сработало. Потому что там есть такие определенные слова, как звери в лесу дерутся, так, чтобы мои враги то есть между собой подрались. Ну, собственно, так и произошло во многом. Вообще все работы, которые я провожу, даже если я про них уже забыла, то есть провела и отпустила ситуацию, через некоторое время срабатывает через очень короткое время.
Вот сейчас хочу вас научить, как попросить хозяина леса, чтобы ваши враги ушли восвояси из вашей жизни. Смотрите, что произойдет. Он их запутает. Вот как он путает людей, которые ему не нравятся, да, он путает людей в лесу. Они не могут найти обратной дороги, тропинки. Между прочим, те, которые, скажем, не могут найти в лесу тропинки, во-первых, попросите своими словами прощения за то, что потревожили его. Может быть, он чем-то недоволен, но вы сделали это не желая зла, да? И поэтому попросите прощения у хозяина леса, и он вас отпустит. Во-вторых, наденьте наизнанку куртку или там, что у вас, может, там безрукавку, наизнанку наденьте и начните искать обратную дорогу. У вас получится. Если вы встретите старика, который вам укажет правильную дорогу, идите обратной стороной. То есть считается, что это сам дух леса, который вас путает. Вы можете запутаться, вы можете просто в знакомом своем лесу не суметь найти выход. Я помню, когда ребенок, который в этот лес вышел непонятно зачем, и отец его звал, и мы все слышали, как голос идет, и не могли его найти. И вот с большим трудом он вышел из этого леса. То есть он путает, и человек не может найти обратной дороги, как бы ни старался. Да, Рыжик все знает. Он в этом лесу, как у себя дома. Если вас донимают враги, если вам надоедают, если вам не дают жизни, и если вы правы в этой ситуации, если вы действительно никому ничего плохого не сделали, но вам просто не дают жизни, достают, мешают, да, подводят всячески. Что нужно делать в этой ситуации? Приходите в лес или в такую лесополосу, или, может быть, парковая зона большая, да, лесопарковая зона. И просите хозяина леса вас защитить и ваших врагов ввести восвояси. После того, как у вас все получится, только после того, как получится, вы приходите туда же и приносите ему откуп. Это мед, это конфеты, разверните, конечно, это блины. Духи леса питаются ароматами еды, то есть запахами, ароматами еды, в отличие от человека. Человек-то ест физическую еду. Итак, да, придите, поблагодарите своими словами, разложите это все в лесу возле дерева какого-нибудь и уходите, не оглядываясь. Обязательно поблагодарите лесного духа, потому как если вы еще раз попросите о помощи, если вы не отблагодарили за первую помощь, он вам больше не поможет. Итак, что нужно делать? Читайте на все 4 стороны света, поворачиваясь на все 4 стороны света, читайте заговор и уходите без оглядки. И после произойдет следующее. Ваши враги, люди, которые вам надоедают, вас донимают, они просто запутаются. Они до такой степени запутаются в этой ситуации, во всем. То есть они будут совершать ошибки. Они в семьях создадут, в семьях своих хаос. У них начнутся проблемы на работе, у них начнутся проблемы с законом. Много чего еще начнется. То есть будет... Вот просто вот как человек идет в лес и не может выйти, то есть он путается в лесу, точно так же и в жизни, то есть по жизни они пропадут. И лесной дух их как бы поведет за собой в чащу леса, в жизненный лес, то есть вот в джунгли и жизни, собственно говоря. Итак, Рыжуня мне помогает, я начитываю. Рыж, ты куда? Сейчас мы с тобой домой пойдем. Начитаем и пойдем. Рыжий просто думает, что он собака. Он вырос с собаками, поэтому он себя собакой манит. Охраняет нас. Итак, слова следующие.
Леший, леший, встрепенись, за врагов моих возьмись, веди их за собою, одурмань их, обмани, дороги их туманом окутай, в лесную глушь их заведи, одурачь их и запутай, своих вражин к лесному, к лешему, извиняюсь, отправляю. Пусть в жизни, как в дремучем лесу, пропадут, дороги спасения не найдут, до цели никогда не дойдут. Врагам моим за лешим идти, пропасть по жизни, как в лесу дремучем. Ключ, замок, язык. Заклято. И еще раз давайте прочитаем. Леший, леший, встрепенись, за врагов моих возьмись, веди их за собой, одурмань их, обмани, дороги их туманом окутай, в лесную глушь их заведи, одурачь их и запутай, своих вражин к лешему отправляю. В жизни, немножко по-другому прочитал первый раз, ну, можно и такой вариант, неважно. В жизни, как в дремучем лесу, пропадать им, дороги спасения не найти, до цели никогда не дойти. Врагам моим за лешим идти, пропасть по жизни, как в лесу дремучем. Ключ, замок, язык. Заклято. Поскольку у меня импровизация это нормально, я часто импровизирую и во время работы могу сказать то, что не предусмотрено в заговоре, но то, что мне кажется, что в этот момент правильно. Иногда бывает и когда снимаю работу, импровизация происходит, но это не страшно. Какой-либо из этих вариантов вы можете начитать, озвучить, и у вас в любом случае получится. Давайте еще раз. Просто есть ключи каждого заговора, а есть импровизация. Есть некоторые слова, которые выскакивают. Они никак не влияют на результат. Ну, хочу, чтобы вы поняли. Иногда бывает, что в заговорах как-то одно слово немножко по-другому скажу. То же самый смысл, но сказано немного по-другому. Это ничего не меняет. А это у нас рыжик. Видите? Расселся. Рыжик. Кс-кс-кс. Ты чего там? Ладно, пусть сидит. И еще раз прочитаю. Если вы помните, я вам сказала, на все 4 стороны света вам нужно повернуться и читать. Леший, леший, встрепенись, за врагов моих возьмись, веди их за собою, одурмань их, обмани, дороги их туманом окутай, в лесную глушь их заведи, одурачь их и запутай, своих вражин к лешему отправляю. В жизни, как в дремучем лесу, пропадать им, дороги спасения не найти, до цели никогда не дойти. Врагам моим за лешим идти, пропасть по жизни, как в лесу дремучем. Ключ, замок, язык. Заклято. И когда все получится, не забывайте прийти и отблагодарить таким образом, каким я вас научила, да? Обязательно. Потому что в следующий раз, когда вы попросите помощи, он может уже не помочь. Ну, Рыжик, пошли домой. Кс-кс-кс-кс. Идем. Идем, Рыжуня, домой. Пошли домой. Пошли. Все. Сейчас посмотрим, он придет. Рыж, пошли. О, прибежал. Пойдем. Пойдем, Рыжик. Пошли, пошли. Все. Все попросили, надо теперь уходить. Пошли, Рыжий, домой. Давай. Иди ко мне. Кс-кс-кс. Пошли, пошли, пошли кушать. Бегом. Бегом пошли. Все, видите? Это котопес. Это котопес. Всем удачи. Сделайте все правильно, и ваши враги пожалеют о том, что с вами вообще связались. Да, Рыжуня? Так и будет. Всего хорошего.